Hello, dear students. Welcome to Study English. My name is Sultanova Lyubov Mikhailovna. How are you today? You are perfect, right, as usual? And let's start the lesson. So, the current unit is called Leisure, свободное время. And today's topic is watching TV. Is it good? So, according to the topic, you can see that the aim of today's lesson is to learn about advantages and disadvantages of watching TV. And to practice gerund. Дорогие ученики, на сегодняшнем уроке мы с вами будем учиться обсуждать преимущества и недостатки телевидения, а также практиковать тему герундий. But at the beginning, let's check your self-study. The task was to tell about your family members' hobbies. What do they do in their free time? So, the suggested answers are on the screen. Let's read them. My mom likes playing the piano when she has free time. My dad likes watching TV when he has free time. My grandparents like going to the park when they have free time. My little brother likes playing with his toys. I like listening to music or chatting online. Dear students, let's pay attention to the leisure activities. They are underlined. Playing the piano, watching TV, going to the park, playing with his toys, listening to music, chatting online. Good. You maybe have other answers. I hope they are also correct. Let's continue. Please look at the screen. There is a description. You have to guess what the object is. Let me read the description. Nearly 80% of teenagers in the UK have it in their bedroom. Some people think it is a bad influence on young people. What is it? Около 80% подростков Великобритании имеют это в своей спальне. Некоторые люди считают, что это плохое влияние на молодых людей. Что это? The answer is really easy, as it is a TV. You see the picture of TV. And let's study new vocabulary related to TV channels and TV program. Давайте выучим лексику, которая относится к теме телевизионные каналы и передачи. Look at the screen. Let's read. Scientific – научный. Educational – образовательный. Nature Channel – канал о природе. Sports – спортивный. Music Program – музыкальная передача. Comedy – комедия, cartoon, мультфильм, horror film, фильм ужасов. And now, let's read the definitions of some TV programs. And there are pictures of these programs after each definition. Chat show. It is a program where people talk about themselves and their work. Chat show is here. You see, different people are talking about themselves, like interview. Next one. Reality show. It is a program involving ordinary people and real events. And you see the picture where people are in real events.
Next one. Documentary. A program that shows real people and events, often to highlight serious issues. Here a film director who makes a documentary. Next one. Drama. It is a play for TV. Here is a picture from a movie, like drama. Next one. A game show. It is a program in which people play games or answer questions in order to win prize. And here an example where people compete answering the questions because they want to be the best and get money as their prize. Next one. The news. It is a program that gives you information about important recent events. And here are two people who inform us about real recent events. Good. Now you can describe your favorite channel using these words. Good. Let's continue. Activity 1A, page 56. Here you can see two questions and please look at my suggested answers. You can take them as an example. The first question, do you like watching TV? To be honest with you, I don't mind this activity. In my opinion, watching TV is not very useful. However, there are some interesting programs and channels that help to relax. Please, dear students, I want to draw your attention to the structure of this answer. Дорогие ученики, хочу обратить ваше внимание на структуру данного ответа. Вопрос был, нравится ли вам смотреть телевизор? Я начала ответ с вводного слова «to be honest with you», по правде говоря, и ответила на вопрос «I don't mind this activity». Я не возражаю против этого занятия. Затем я объясняю, почему. In my opinion, watching TV is not very useful. И затем я даю противоположную точку зрения. Однако, however, есть несколько интересных передач и каналов, которые помогают расслабиться. Именно поэтому я не возражаю против этого действия. Next question. What channels, programs do you like best? Okay, let's read my answer. As I mentioned before, I am not keen on watching TV. However, there is one program I like best of all. It is a game show, Who Wants to Be a Millionaire? The program is hosted by Maxim Galkin. Let's analyze this answer. Как я упомянула уже ранее, тоже вводное слово, и вы можете использовать его в своей речи. Я не увлекаюсь просмотром телевизора. However, опять я даю противоположную точку зрения. Есть одна программа, которая мне нравится больше всего. И даю детали этого ответа. Что это за передача? Это передача «Кто хочет стать миллионером». И ведущий этой передачи Максим Галкин. Дополнительная информация. And now let's read the text, which tells us about advantages and disadvantages of TV. What do you think Turn Off TV Week is? The idea is to live without TV for a whole week. The people who organize it say that television is a bad thing. First of all, the organizers say that kids of today are lazier, in worse physical condition, than the kids of the past, because they spend all the time in front of the TV. But I don't agree with saying no TV. I just think we need some more intelligent programs.
TV can be informative. Important thing is that we must be more selective. You see, dear students, that the ideas are really good and they are useful. You can use these ideas during your speech. Now let's translate the text. Идея, чтобы жить без телевизора целую неделю. Люди, которые организовали этот проект, говорят, что телевидение – это плохая вещь. Прежде всего, организаторы говорят, что дети сегодня более ленивые и в более плохих физических условиях, чем дети прошлого, потому что они проводят все свое свободное время перед телевизором. Но я не согласна с тем, чтобы сказать «нет» телевизору. Я только считаю, что нам необходимо несколько более интеллектуальных передач. Телевизор может быть информативным. Важная вещь – это то, что мы должны быть более избирательны. Activity 1B, page 56. Listen and answer the questions. You are going to listen to the interview of two students. They are talking about their favorite channels, programs, and what do they use television for. Please be very attentive and write down your answers. Aziz, do you like watching TV? Yes, of course, it's great. I enjoy it, and there are lots of interesting things. I learn from TV. It helps me to study at school. Can you give an example? Sure. The scientific channel Discovery tells exciting stories about our science. I have learned a lot about our sun and planets, illnesses and new technologies. My little sister learns English with channel Bolajon. There are colorful and interesting educational programs like English World, ABC Kids and Bravo English. Oh, so many educational programs on Uzbek television. Yes, and there are more. For example, Travel to the Nature and Healthy Kids. I see. What about programs for pleasure? Music and sports program. They are wonderful. Cartoons? They are funny. My little sister likes them. I don't. Okay, thank you. Laziza, do you like watching TV? Well, no. I don't like watching TV a lot. But I sometimes watch TV when the weather is bad or I have nothing else to do. What channels do you like best? I like National Geographic and Animal Planet. What about programs for pleasure? I like watching quizzes like The Field of Wonders, but I don't think watching TV is a good thing. Why? I think it's a waste of time, and watching a lot of television is dangerous for your eyes. So you think watching TV is unhealthy, don't you? Yes, I do, and there is a lot of rubbish on TV, especially when they show ads. I like reading in my free time best. I see. Thank you. And now let's check your answers. The first question, why does Aziz like watching TV? There are lots of programs that help him to study. What channel is his favorite? It is the scientific channel Discovery. Does Aziz like watching TV? No, she doesn't. She dislikes watching TV a lot. What are her favorite channels? They are National Geographic and Animal Planet. And the last question. What does she like doing in her free time? She likes reading in her free time. Good students. And last lesson, we studied new grammar rule, gerund. Let's revise it. Герунди – это безличная форма глагола, который выражает действие, но в то же время обладает признаками существительного. В русском языке аналогичной формы нет. На русский язык герунди переводится существительным или глаголом. Playing – игра, reading – чтение, walking – прогулка. And the example,
Reading English books every day is useful. And in this sentence, the gerund is subject. В этом предложении герунди выполняет функцию подлежащего. Чтение английских книг каждый день полезно. Now let's practice read, translate the sentences, and please pay attention to the underlined words. They are gerunds. Why did you decide to study Spanish? Because I enjoy learning languages and I want to work as a translator. As you remember, after verb enjoy, we have to use gerund. Почему ты решил изучать испанский язык? Потому что мне нравится изучать языки, и я хочу работать переводчиком. The second. I can't stand waiting in queues at the bus stop. After expression can't stand, we also have to use gerund. Я не выношу ждать в очередях на автобусной остановке. Next sentence. No, I try to avoid traveling in the rush hour. Дорогие ученики, после глагола avoid мы также должны всегда употреблять герундий. Нет, я стараюсь избегать, чтобы ездить в час пик. And the last sentence. I'd like to take up a new sport. Is swimming difficult? В данном предложении герунди также выполняет функцию подлежащего. And now, dear students at home, please, you have to answer the questions which are on page 102 and exercise homework, lesson 3. Dear students, now I hope that you can describe advantages and disadvantages of watching TV. Please, you can write some ideas in your exercise book. And now, the lesson is over. I wish you good luck. Have a nice day. Goodbye. Здравствуйте, дорогие учащиеся 7 класса. Начинаем урок алгебры. Тема урока – формула разности квадратов. Сначала повторим пройденное, затем изучим формулу разности квадратов, порешаем задачи и в конце дам задание для закрепления. Повторение. Представьте квадрат двучлена в виде многочлена. 5а минус 4b в квадрате. Это у нас разность, то есть квадрат разности. Значит, по формуле квадрат первого числа минус удвоенное произведение первого на второе число и плюс квадрат второго числа. 5а квадрат – это 25а квадрат. 2 умножаем на 5 – 10, умножаем на 4 – 40. Значит, минус 40аб. И дальше у нас 4 в квадрате – это 16, значит, 16b квадрат. Упростите выражение. 4b квадрат минус, в скобках, 2b минус 3 в квадрате. Перед тем, как раскрыть скобки, мы должны сначала 2b минус 3 возвести в квадрат по формуле квадрата разности. Значит, 4b минус пока что переписываем и начинаем возводить в квадрат разность чисел. 2b в квадрате. Дальше у нас идет удвоенное произведение первого и второго числа. Дальше у нас идет квадрат второго числа. Пока что 4b квадрат опять переписываем и в скобках упрощаем выражение. Здесь у нас 4b квадрат. Дальше у нас будет 2жды 2, 4 на 3, 12b. И 3 квадрат это 9. Вот мы с вами получили выражение. Теперь мы должны раскрыть вот эти скобки. Перед тем, как раскрываем скобки, обращаем внимание на знак перед скобкой. Стоит минус. Значит, нужно поменять знаки в скобках на противоположные. Получим 4b квадрат минус 4b квадрат плюс 12b и минус 9.
4b квадрат и 4b квадрат, они у нас подобные слагаемые и имеют противоположные знаки. Значит, это будет 0, их убираем, и у нас остается 12b минус 9. Вот мы упростили данное выражение. Вспоминаем формулы сокращенного умножения. А плюс b в квадрате – это а плюс b, умноженное на а плюс b. И если мы возведем сумму в квадрат, то получаем а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. То есть мы это получили а плюс b, умножая на а плюс b. А если а минус b умножить на а минус b? Это будет а минус b квадрат. И если возведем разность в квадрат, то получим а квадрат минус 2аб плюс b квадрат. Это мы получили, умножая а минус b на а минус b. А что если мы умножим а минус b на а плюс b? Что же получится? Посмотрим. А минус b, умноженное на а плюс b, это умножение многочлена на многочлен. По правилу умножения многочлена на многочлен начинаем умножать. А на а – а квадрат, а на b – это аб, минус b на а – это минус аб, и минус b на плюс b будет минус b квадрат. Здесь у нас плюс аб минус аб – это 0, значит, у нас остается а квадрат минус b квадрат. Вот мы с вами получили одну из формул сокращенного умножения, которая называется формулой разности квадратов. Если мы формулу разности квадратов запишем в обратном порядке, то есть а квадрат минус b квадрат равняется а минус b, умноженное на а плюс b, то это будет правилом разложения многочлена на множители. Итак, разность квадратов двух чисел равна произведению разности этих чисел и их суммы. Эта формула применяется для упрощения вычисления. Допустим, x минус y умножается на x плюс y. Мы можем по формуле сразу написать, что это будет x квадрат минус y квадрат. Дальше. X минус 4 умноженное на x плюс 4. Видим одинаковые числа. В первой скобке минус, а во второй скобке плюс. В таком случае используем формулу разность квадратов. Значит, берем скобку, где у нас написана разность. К первому числу ставим квадрат и ко второму числу ставим квадрат. Будет x квадрат минус 4 в квадрате. Теперь нам остается 4 возвести в квадрат. Получим x квадрат минус 16. Следующий пример. 3 плюс 4c умноженное на 4c минус 3. Здесь у нас 3, затем 4c, а здесь сначала 4c, потом 3. Нам будет удобнее поменять местами слагаемые в первой скобке, потому что от перестановки мест слагаемых сумма не меняется. Поэтому здесь будет 4c плюс 3. И тогда по формуле получим 4c квадрат минус 3 в квадрате. 4c в квадрате – это 4 в квадрате, будет 16, и 3 в квадрате – это 9. Значит, ответ 16c квадрат минус 9. Дальше. Эта формула применяется к разложению многочлена на множители. Значит, если мы запишем в обратном порядке, то получим разложение многочлена на множители. У нас многочлен а квадрат минус b квадрат. Получим множители а минус b, умноженное на а плюс b. Если нам дано c квадрат минус d квадрат, и мы можем разложить это на множители. В первой скобке будет c минус d, во второй скобке будет c плюс d. А квадрат минус 36.
Здесь у нас есть квадрат, а квадрат, а здесь не видим квадрат. А чтобы у нас получилось число в квадрате, нужно 36 записать в виде квадрата какого-то числа. Но мы знаем, что 36 это 6 в квадрате. Значит, вместо 36 запишем 6 квадрат. Получим а квадрат минус 6 квадрат. Вот теперь по формуле можно разложить на множители. В первой скобке у нас будет а минус 6, а во второй скобке будет а плюс 6. 16х в квадрате минус 25. 16х в квадрате представим в виде квадрата одночлена. И 25 тоже представим в виде квадрата числа. 16 это 4 в квадрате. Значит, это будет 4х в скобках в квадрате. 25 это 5 в квадрате. Вот мы представили в виде разности квадратов. Теперь разложим на множители. В первой скобке 4х минус 5. И во второй скобке 4х плюс 5. Теперь задание из учебника номер 386-387. Выполните умножение, воспользовавшись формулой сокращенного умножения. А минус b умноженное на а плюс b равняется а квадрат минус b квадрат. Значит, по данной формуле будем выполнять умножение. C плюс D умножается на C минус D. Значит, по формуле у нас идет квадрат первого числа минус квадрат второго числа. Берем скобку, где у нас разность, и пишем C квадрат минус D квадрат. Следующее. A плюс C умноженное на C минус A. Здесь у нас сначала A, потом C. А здесь у нас сначала C, потом A. Значит, нужно поменять в первой скобке. Будет c плюс а умноженное на c минус а. Вот теперь дальше продолжаем. Это будет c квадрат минус а квадрат. x плюс 5 умноженное на x минус 5. Значит, первое число у нас x. Это, если x в квадрате, это x квадрат. А второе число у нас 5. Это 5 в квадрате. Значит, x квадрат минус 5 квадрат. И упростим, получим x квадрат минус 25. А минус 4 умноженное на 4 плюс а. Поменяем слагаемое во второй скобке, где сумма. Запишем а минус 4 умноженное на а плюс 4. Затем а возведем в квадрат и минус 4 возведем в квадрат. Получится а квадрат минус 16. Номер 388-390. 2b плюс а умноженное на 2b минус а. Первое число у нас 2b, второе число а. Значит, нужно написать 2b в квадрате и минус а в квадрате. И это будет 4b квадрат минус а квадрат. y плюс 6x умноженное на 6x минус y. Поменяем в первой скобке слагаемые. Получится 6x плюс y умноженное на 6x минус y. А теперь 6х квадрат минус y квадрат будет 36х квадрат минус y квадрат. c квадрат плюс d квадрат умноженное на c квадрат минус d квадрат. Теперь нужно c квадрат возвести в квадрат и минус d квадрат возвести в квадрат. Когда видим показатели в скобках и за скобками, нужно умножить их. 2жды 2 – 4. Значит, будет c в четвертой степени минус d в четвертой степени. x в четвертой степени минус y в кубе умноженное на y в кубе плюс x в четвертой степени. Здесь у нас сумма, значит, можно поменять сумму местами. Дальше x в четвертой степени возводим в квадрат. Минус y в кубе возводим в квадрат. Получим x в восьмой степени минус y в шестой степени. Сегодня мы с вами узнали формулу разности квадратов. Для закрепления темы запишите следующее задание. Номер 386, второй, четвертый пример. Номер 388, второй, четвертый пример. Номер 391, второй, четвертый пример. На страницах 116-117. Желаю удачи, до свидания.
Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами потренируемся во время практической работы решать задачи на дискретизацию звука и графики. Но сначала мы должны обязательно проверить результаты вашей самостоятельной работы. У вас была задача определить объем памяти для цифрового аудиофайла, время звучания которого составляет 2 минуты при частоте дискретизации 44,1 кГц и разрешении 16 бит. Вспомним формулу для расчета, и мы знаем, что нам нужно перевести в байты, поэтому результат мы обязательно должны поделить на 8. Итак, время у нас 2 минуты, мы должны перевести в секунды, умножив на 60. Килогерцы мы переводим в герцы, умножая на 1000. Далее мы подставляем формулу и делим на 8. У нас получилось 10 584 000 байта. Вторая задача у нас была такая. Объем свободной памяти на диске 5,25 мегабайта. Глубина кодирования 8 бит. Звуковая информация записана с частотой дискретизации. Опять у нас 44,1 кГц. Какова длительность звучания моноаудиофайла? Давайте вспомним. Раз моноаудиофайла мы умножаем на 1. Та же самая формула для расчета. Здесь мы выделяем t через объем нашего файла. И у нас получается, мы объем должны поделить на h, i и также поделить на 8, так как у нас должна быть размерность в байтах. Перевели мегабайты в биты и подставили формулу. Обратите внимание, можно не перемножать все, а при делении в виде дроби сократить. У нас получилось 15,6 секунд. Сегодня мы с вами будем решать задачи сначала на дискретизацию картинки, графики. Задача у нас такая. Какой минимальный объем памяти в килобайтах нужно зарезервировать, чтобы можно было сохранить любое растровое изображение размером 640 на 320 пикселей при условии, что в изображении будут использоваться 64 различных цвета. Вспоминаем формулу. У нас размерность и умножаем на количество пикселей. Итак, у нас 640 на 320 точек пикселей. Теперь мы должны выяснить, сколько бит у нас нужно на 1 пиксель. Для этого мы узнаем, что 64 – это 2 в шестой степени. И 6 бит нужно для кодирования одной точки. То есть весь объем у нас занимает 6 и умножить на количество точек. Далее мы должны перевести в мегабайты. Для этого мы делим на 8, переводим в байты. И далее последовательно 2 раза на 1024. У нас получилось 0,15 мегабайта. Следующая задача у нас подобная, только другие числа. Давайте потренируемся. У нас такая задача. Какой минимальный объем памяти в килобайтах нужно зарезервировать, чтобы можно было сохранить любое растровое изображение размером 160 на 160 точек при условии, что в изображении могут использоваться 256 различных цветов. Наша задача – узнать, сколько бит нужно для кодирования одного пикселя. Для этого мы представляем 256 как 2 в восьмой степени и узнаем, что для кодирования одной точки нам нужно 8 бит. Точек у нас 160 на 160. Все это мы пишем в дроби. Числители 8, 160 умножить на 160, а в знаменателе 8 – это мы переводим в байты – и 1024 мы переводим в килобайты. У нас получилось 25 килобайт. Следующая задача такая. Рисунок размером 128 на 256 пикселей занимает в памяти 24 килобайта без учета сжатия. Найдите максимально возможное количество цветов в палитре изображения. Мы используем ту же формулу, но теперь мы выражаем все через «и».
То есть мы должны найти сначала, какое количество бит нужно для кодирования одного пикселя. И дальше мы уже узнаем количество цветов. Итак, 256 на 128 точек. Килобайты мы должны перевести в биты, умножив на 1024 и на 8. И подставляем формулу. У нас получается 6. 6 – это степень двойки. То есть у нас цветов 2 в шестой степени. То есть 64 цвета. Следующая задача немного посложнее. После преобразования растрового изображения 256-цветного в четырехцветный формат размер уменьшился на 18 килобайт. Каков был размер исходного файла в килобайтах? Мы должны понимать, что количество точек у нас не поменялось. У нас изменилось количество цветов. Давайте вспомним. 256 – это 2 восьмой степени. То есть для кодирования одного пикселя сначала использовалось 8 бит. После преобразования 2 бита. Мы знаем, что объем первого у нас был наше количество точек на 8 бит. А стало то же самое количество точек на 2 бита. Разница у нас была 18 килобайт. У нас получается небольшое уравнение. Мы вычитаем из объема первого объем получившегося после преобразования. У нас получается 18. То есть количество точек x на y умножить на 6 равно 18. Мы делим и правую и левую часть на 6, и у нас получается 3 килобайта. Но 3 килобайта – это количество точек, но мы еще не знаем первоначальный объем. Чтобы его узнать, нужно умножить на 8 бит. 3 килобайта умножить на 8 – получилось 24 килобайта. Посмотрите, это ответ. Следующая задача у нас на дискретизацию звука. Задача такая. Оцените информационный объем цифрового звукового стереофайла длительностью 20 секунд при глубине кодирования 16 бит и частоте дискретизации 10 000 Гц. Результат представить в килобайтах. При решении таких задач нам нужно не забывать, что моно – это один канал, стерео – два канала. Значит, нужно умножать на 2. Формула для расчета размера. Вспомним объем на время, на частоту дискретизации и на глубину кодирования. У нас частота 10 000 Гц. Мы перемножаем, но в условии у нас килобайты. Поэтому мы делим на 8 и делим на 1024. У нас получилось 781,25 килобайт. Следующая задача. Оцените информационный объем моноаудиофайла, длительностью звучания которого 10 секунд, глубина кодирования 16 бит, а частота дискретизации 44 кГц. Ответ выразите в килобайтах. У нас та же самая формула, но мы должны обязательно еще перевести килогерцы в герцы, умножив на 1000. И в ответе нам нужно обязательно перевести в килобайты, потому что у нас такое задание. Мы перемножаем, делим на 8 и на 1024. У нас получается большое число 859,375 тысячных килобайта. Следующая задача. Определить размер в байтах цифрового аудиофайла, время звучания которого 10 секунд, при частоте дискретизации 22,5 кГц и разрешении 8 бит. У нас та же самая формула. Мы все должны перемножить, чтобы узнать размер, перевести килогерцы в герцы и поделить на 8, потому что нам нужно только в байтах. И у нас получилось 220,500 байт. Следующая задача. Объем свободной памяти на диске 5,25 мегабайт. Разрядность звуковой платы 16. Какова длительность звучания цифрового аудиофайла, записанного с частотой дискретизации 22,5
0,005 кГц. Эта задача не напрямую формулу. Нам нужно выразить время через частоту дискретизации и разрядность звуковой платы. И у нас время будет равно объем, деленный на частоту дискретизации и на глубину кодирования. Итак, у нас 22,5 кГц мы переводим в герцы. Объем у нас должен обязательно быть в битах, поэтому мы умножаем последовательно на 1024 два раза и на 8. Далее мы подставляем формулу. Объем делим на частоту дискретизации и на разрядность звуковой платы. У нас получилось 124,8 секунд. Задача для самостоятельной работы. Эти задачи похожи на те, которые мы сегодня проходили. Решите их, посмотрите на те задачи, которые были разобраны. Одна задача на дискретизацию звука, другая на дискретизацию графики. Определите объем памяти для цифрового аудиофайла, время звучания которого составит 2,5 минуты при частоте дискретизации 220,5 кГц и разрешении 32 бита. Мы помним, что надо перевести обязательно с килогерц в герцы, умножив на 1000, и 2,5 минуты нам нужно обязательно умножить на 60, чтобы у нас в формуле были секунды. Следующая задача. Скольких различных цветов могут быть пиксели растрового изображения, имеющего размер 128 на 256 пикселей и занимающего на диске 32 килобайта? Цвета, давайте вспомним, мы можем найти, узнав «и», то есть степень нашей двойки. Для этого нам нужно обязательно воспользоваться формулой, но выразить «и» через объем памяти и размер наших картинок. У нас килобайты нам нужно перевести в биты и подставить формулу. Надеюсь, у вас все получится. Спасибо за внимание. До свидания. Здравствуйте, ребят. Мы продолжаем с вами изучать тему растворы по химии в 7 классе. И сегодня мы отсюда рассмотрим, какие же понятия у нас и что они обозначают. Такие как массовая доля, процентная и молярная концентрация веществ в растворе. Что же мы хотим сегодня с вами выяснить? Первое. Что такое раствор? Второе. Что такое растворитель? Третье. Что такое растворенное вещество? Какие типы растворов у нас бывают? И как мы можем посчитать концентрацию растворенного вещества и массовую долю растворенного вещества в конкретном растворе? Ребят, сейчас мы очень часто можем слышать такой вопрос. В нашем мире не хватает воды, и он обречен на голод. Как вы думаете, что ученые хотели сказать этим своим высказыванием? Итак, я надеюсь, вы отгадали правильно, что здесь главная проблема в том, что нашей земле грозит жажда. Возможно ли такое? Ведь посмотрите, вокруг нас находится столько воды. Да. Воды у нас, оказывается, очень много. Но главная беда, ребята, в том, что почти вся вода, которая находится на земле у нас в жидком состоянии, это соленая вода. Всего лишь 2% воды, а это около 30 миллионов кубических километров, это пресная вода. А все остальное, ребят, не пригодно к применению ни в бытовых условиях, ни в условиях промышленности. Итак, ребят, давайте посмотрим, какие же растворы у нас бывают и чем они все-таки отличаются от обыкновенной воды. Мы с вами помним из прошлого урока, что растворы у нас бывают концентрированными и насыщенными. При добавлении воды мы можем получить разбавленные или ненасыщенные растворы. Итак,
концентрированные растворы. Это растворы, которые содержат очень много растворенного вещества, и при этом в них очень мало растворителя. Посмотрите, ребят, пожалуйста, здесь мы готовили с вами определенный раствор. Раствор у нас получился истинным, то есть я не вижу ни растворяемого вещества, ни растворителя. Вот этот раствор у нас называется концентрированным. Обратите, пожалуйста, внимание вот на этот сосуд. В нижней части вы видите ободок той же самой соли. Но сколько бы я его не мешала, ребят, больше соль у меня в данной воде не растворяется. Такой раствор у нас называется перенасыщенным. Следующие растворы, ребят, это разбавленные растворы. В этих растворах у нас содержится очень мало растворяемого вещества. При этом, ребят, два этих свойства у нас альтернативно сказываются на своих физических свойствах. Посмотрите, пожалуйста, в первом сосуде у меня находится неконцентрированный, то есть разбавленный раствор. Во втором сосуде вы видели, что у меня находится перенасыщенный раствор. Посмотрите, что получается. Я опустила картошку, и она у меня спокойно опустилась на дно. Во второй сосуд. Посмотрите, картошка у меня уже не тонет, ребят. Здесь раствор перенасыщенный, поэтому она мешает погружению картошки в воду. И картошка у меня, несмотря на то, что она тяжелее воды, она у меня спокойно плавает на поверхности. Итак, насыщенные растворы. Это растворы, в которых при данной температуре я больше не могу растворяемое вещество. Ненасыщенные растворы, в которых при данной комнатной температуре может еще растворяться вещество. И вы видите их физические отличия. Итак, ребят, с какими же основными понятиями нам приходится работать, когда мы разбираем с вами растворы? Итак, первое, самое основное понятие – это понятие концентрация раствора. Концентрация раствора, ребят, это содержание растворенного вещества в растворе. Как же мы ее вычисляем? Массовая доля растворенного вещества – это отношение массы растворенного вещества к массе растворов. Ребят, вы помните, что химия – это точная наука, поэтому при приготовлении определенных растворов мы с вами используем специальные химические весы. Значит, в растворы я не могу складывать вещества абы-кабы, а должно быть точное весовое соотношение. Посмотрите формулу и запишите ее, пожалуйста, ребят, у себя в тетради. Давайте будем работать следующими понятиями. Первое. Масса раствора. Из чего она складывается? Масса раствора – это сумма массы растворяемого вещества и определенно масса самого вещества. То есть масса растворяемого вещества и масса растворителя. Вот из этих двух понятий, ребят, у меня сложится масса данного раствора. Следующее. Объем раствора. Ведь мы с вами помним, что у нас бывают и газообразные составляющие, или такое понятие, как литры. Как же мы их будем определять? Объем раствора – это отношение массы раствора к его плотности. При этом, ребята, объем раствора у нас будет выражаться в литрах. Посмотрите, пожалуйста, соответствующую формулу. Объем раствора, отношение массы раствора к его плотности. Запишите, пожалуйста, данную формулу, ребят, у себя в тетради.
Я надеюсь, вы успели это сделать. Переводим. Соединяем первую и вторую формулу. И теперь мы можем с вами выражать как в процентном состоянии, так использовать и понятия объем и плотность. Итак, ребят, концентрация раствора. Это содержание растворенного вещества в растворе. Чаще всего концентрация растворов у нас указывается на этикетках тех веществ, которые мы используем в быту. Например, если мы в аптеке покупаем йод или перекись водорода, там чаще всего стоят такие цифры или такие надписи. Настойка йода 5%, перекись водорода 3%. Если мы с вами берем в быту, то мы с вами видим следующую надпись. Уксусная кислота 70%. Итак, ребята, концентрация раствора выражается через массовую долю вещества, то есть масса раствора плюс масса растворенного вещества, и все это поделенное на 100. Малярная концентрация. Чему же она равна? Она равна отношению количества растворенного вещества к объему растворов. Раствор, в одном литре которого содержится 1 моль растворенного вещества, называется у нас малярным. Запишите, пожалуйста, формулу для данных вычислений. Итак, ребят, для закрепления я вам предлагаю решить две задачки. Первая задача. 30 граммов нитрата калия растворили в 170 граммах воды. Вам нужно будет определить процентную концентрацию полученного раствора. Вы помните, масса раствора слагается у нас из двух чисел, из 30 и 170. Производим первое математическое действие. 30 плюс 170. Мы получаем массу раствора, которая равна 200 граммов. Теперь нам нужно определить непосредственно процентную концентрацию. Что мы для этого с вами сделаем? 30 граммов умножим на 100 и разделим на 300 граммов. Соответственно, мы с вами получим число, равное 10. Итак, значит, процентная концентрация данного раствора будет равна скольки? 10%. Итак, ребят, все, что я сказала словами, я вам рекомендую записать в виде химических формул в тетради. Задание на дом. Первая задачка. В растворе объемом 70 мл содержится хлорида магния массой 9,5 граммов. Определите, пожалуйста, малярную концентрацию растворенного вещества. И вторая задачка, ребят, она более трудная. Поэтому посмотрите на нее внимательно, и в конце для самоконтроля я вам даю правильные ответы. Сколько граммов йода и спирта нужно взять для приготовления 50 граммов 10% раствора йодной настойки? Произведя вычисление, вы должны получить два числа. Йода у вас должно быть после математических вычислений 5 граммов, а вот спирта должно быть 45 граммов. Для того, чтобы вы успешно справились с сегодняшними заданиями, ребят, вам необходимо будет прочитать 32 параграф и письменно ответить на задания 3 и 4, расположенные на 92 странице, и выполнить те задания, которые вы получили в течение урока. Наш сегодняшний урок подошел к концу. До свидания!